Всем привет! Галина, привет! Я тебе сейчас отправлю приглашение. Как вы видите, у меня эфир продолжается. Каждый день у меня эфир в одно и то же время почти. Да, я своим участникам эфира. Как видно, как слышно. Привет! А что, как меня Привет! видно, как меня слышно? Нормально? Отлично видно, отлично слышно. Мгм. Хорошо. Сегодняшний эфир у нас, как видите, у нас с Галиной Солдатовой. У нее потрясающие результаты, я бы сказала. Я в директ отправила привет, Туяра. Отправила вот ее фотографию, анонс был, и вы все, наверное, узнали, что это такое отойти от всяких болезней. От букетов болезней освободиться – это вообще прекрасно. Этот эфир идет с Республики Саха. Вчера, кто был на эфире, видели, у нас был в гостях с Казахстана, с Восточного Казахстана. И очень всем понравился эфир, и все пишут мне в директ, хотят в эфире поучаствовать. И вчера одна особа мне в директе написала: вы постоянно сидите, и поэтому у вас фигура не видна, типа какой-то это фейк, говорит. Чтобы показать я вам фигуру свою, да, что у меня нет живота, нет у меня вот лишнего килограмма, да, ну, чуть-чуть есть, конечно. Я специально поменяла свое место. И постоянно я с одного кресла вела, вот, да, сейчас я поменяла место на диванчик. Сзади меня мои дети, если вам видно, да? Ага. Вот. Поэтому у меня уже получается привычка уже с утра до обеда выходить на эфир и вещать свое прямой эфир на весь мир, получается. Сегодня у нас прекрасная девушка. И у нее прекрасные результаты. Я думаю, я о ней рассказывать не буду. Предоставлю моей гости, которая приняла мое приглашение, и вот она теперь передо мной сидит. И, Галя, я тебе предоставляю слово, чтобы ты сама рассказала об этих удивительных капсулах, которые ты принимаешь, и какие ты результаты получила. Здравствуйте, дорогие друзья, партнеры, интернет, здравствуйте всем. Я вот уже второй раз выхожу к Доре на прямой эфир, и мне очень интересно тоже с ней общаться. Сейчас так началось красиво, там стерхи плясали, да? Да, Музыка такая якутская наша родная была. Мне так тоже понравилось очень хорошо. Потому что я тоже коренной здесь житель, ну, правда, не якутской национальности, но все равно и мои деды, и прадеды, они все здесь жили и живут. Я ага. родилась в поселке Батамай Кобятского района, и вот 60 лет назад уже даже, вот, такой возраст уже, даже не думала, не гадала, дожила до такого Да, возраста. вот, видите, по ней не скажешь, что ей 60 лет. Я бы, если на улице тебя увидела, и не знаю, я же не знала тебя раньше, да, увидела, я бы тебе ни за что 60 лет не давала бы. Да я, Ага, вот, да я сама, о, Дора, не верю. не веришь? Ага, у Нет. тебя же вот фотографии есть, да, которые Да. до и после, но загляните, если кто не знает ее, в ее ленточку, у нее все там написано. Ну, продолжай, Галя. Но я хочу рассказать, как у меня начинается день. Утром я просыпаюсь, и у меня вот такое питание. Лев 8 капсулки. И водичку развожу с Хондреем. И пью. В день у меня выходит 2-2,5 литра тепленькой воды, теплой горяченькой воды. Вот. Сразу
выпила, потом начинаю делать зарядку. Начинаю делать зарядку. И потом, конечно, по своим постам иду, там занимаюсь, и посылаю сторис и все такое. Уже там Ага. интернет, бизнес-предприниматель, как говорится. Вот. Целый день. И вот уже начала принимать эти капсулы с июня 2019 года. И где-то в первые месяцы получила сразу результаты. Вот в сентябре у меня уже были медицинские результаты, что у меня рассосались на щитовидке 2 узла, бесследно там ничего не осталось. Потом гликемический индекс сахара, у меня сахарный диабет у меня стал нормальный 5,2 или 5,3. Вот. Еще вот у меня очень радует, что у меня очень болел правый бок, потому что с детства этим гепатитом болела. И у меня там желчь плохо отходила. И у меня было какое-то наследственное заболевание, называлось жожоба. Это очень высокий был билирубин, зеленый такой билирубин. Я сама ходила такая квелая и вся зеленая. Оказывается, он отравлял мою кровь. И врачи ничего не сказали, не могли сделать, обследовали, посылали аж в Москву, там какой-то очень сильный генетический анализ делали. Вот. И сказали, что это бесполезно, это наследственное. Оказывается, у меня и мама болела этим, так и не вылечилась. Вот. А у меня, оказывается, он тоже был высокий всегда, выше нормы. И вот после этого у меня не стало. У меня стал в норме. Вот этот билирубин меня так это обрадовало. И у меня вот совсем, можно сказать, вообще почти не болит. Вот просто я знаю, что мне нельзя, оказывается, я до того люблю помидоры. Оказывается, вот я только аджику или что-нибудь с помидорами поем, у меня сразу вот это вот, оказывается, вот от любимых продуктов, оказывается, вот надо отказываться. Вот. Сейчас вот не ем хлеб вот этот с дрожжами, потому что всю жизнь ела этот хлеб с дрожжами, это любимое. Который выводится 30 лет из организма, да? Да, вот только сейчас узнала это вот. Также вот картошку жареную, выросли на жареной картошке, вообще постоянно это. Тоже, оказывается, нельзя. Вот болезни-то от этой еды, да и все это, заработали. Ну вот. Потом на ночь уже вот где-то с сентября, наверное, начала употреблять Акселер. Очень хороший тоже продукт это, наш продукт на ночь. Спим хорошо, потом утром в туалет хорошо ходим. Ну, вообще, мне нравится этот продукт. Вообще здорово, да? Да. Ну и, конечно, наша вот любимая косметика это. И не только косметика, она для всего тела. В такой красивой коробочке идет. Вот такая красота. Здесь с дозатором. И мы пользуемся. Очень хорошая, мне тоже нравится. Кожа становится гладкая, нежная, разглаживаются морщинки. Еще мне нравится наш продукт. Вот. И у меня внук употребляет. Гриб-кидс. Очень хороший. Днем иной раз себя балую тоже. Парочку съем. Очень хорошие. Вот. Такие результаты. Сахар. Вот. Раньше я очень уставшая была. Всегда чуть-чуть поработаю. Спину схватывала, болела вся. Ну, все кости болели. Вот с этими продуктами кости уже так не болят. И уже я могу целый день что-то делать. Силы хватает, энергии хватает. А раньше вообще уже не могла. Было тяжело. А про этот продукт? Да, с утра, говорю, пью. Ну, правда, он у нас позже стал. Он у нас в декабре же появился, да? Да, позже. Самый последний продукт. В ноябре, да. И вот я в декабре его начала пить. Правда, все это, у меня все болезни эти уходят с осложнениями, не с осложнениями, а с обострениями. Вот. Ну, ничего, мне кажется, это надо потерпеть, и все пройдет. И ведь это стоит этого, чтобы себя чувствовать хорошо, чтобы быть здоровым, правда? Да. Да,
Я вот хотела тебя спросить, Дора, вот у тебя же тоже там сахарный диабет был, да? И ты уже давно Да, таблетки не пьешь, да? Но ты давным-давно. на учете состояла по сахарному диабету? Да, конечно, но... И долго ты болела сахарным диабетом? Ой, у меня 2005 года был. Его сразу взяли на учет, потому что у меня же само основное заболевание давным-давно же, поэтому у меня Мгм. этот эндокринолог поставил после гликемического анализа в городе это, и Мгм. поставили на учет, и сказали, будете на всю жизнь, до конца жизни будете на таблетках, сказали. И еще мне тогда говорили, что у меня на основе сахарного диабета у меня будет ухудшаться зрение, говорили. Зрение очень быстро ухудшается. В Да. то время у меня зрение нормально было, и это глауком у меня уже после поставили. М. Ага. А Вот так. у меня врожденная катаракта. Она как-то почему-то с Ну, детства у меня. Потому что я была когда мгм, в детстве квелая, там что-то малокровная была все. И все время, как я помню, все время болела, такое ощущение было. мгм. Вот. А с этими капсулами я ощущаю себя хоть... У меня прилив энергии идет, и мне хочется работать, что-то делать. И как-то целый день как-то интереснее проходит, чем все время лежишь, там усталый, Мгм. голова кружится, и все на свете. Вот. А у Катаракта тебя, тоже. ага. У тебя Катаракта, сейчас этой энергии не хватает времени, да? да. Ну, то одно, то другое там делаешь. Ну, и в основном еще, конечно, по интернету все работаем. Общаемся с людьми, с партнерами, вот, подготавливаем их к бизнесу, сами тоже там обучаемся. Вот недавно марафон тоже проходила, это, неделя например, ну, с молодыми, правда, ну, ничего, они там помогали нам, неделя на пределе, там, Молодец. Мгм. ну, много фишек таких узнала, то, что, вот, например, я вот специально даже хотела, на платную ходила, да, вот про воронку рассказывали, как это, Ага. привлекать людей, воронка. Я там слушала, ну, до конца и не поняла, думаю, вроде они говорят понятно, а как делать, ничего не могу. А здесь в игровой форме вот на этом А, марафоне, и я мгм. поняла, что это такое воронка, наконец-то. Здорово же. Вот Да. Галя Туяра пишет: Галина, потом у меня погостишь, у тебя удивительные результаты. Действительно, у Коне- нее очень Конечно, Туяра. результаты. Мгм. Только приглашай, Обязательно. да? Мгм. Мгм. Я почему тебя второй раз пригласила? Ты не удивилась? Ну, а почему? Мы же друг друга приглашаем. Просто я сама еще вот это вот никого не Но приглашаю и сама еще не веду. почему я пригласила тебя второй раз? Потому что стали очень люди заходить, да, в этот, и именно на прямой эфир. Я всегда пишу в этом, в ленте рассказываю, они начинают спрашивать. Тот раз ты выступала не одна, у нас было много, да, поэтому Мгм. каждому давалось несколько минут, а сейчас решила я тебя пригласить, чтобы люди подольше про тебя узнали, потому что очень хороший результат у тебя. Не у каждого человека уходит сахар, не у каждого человека уходит вот именно катаракта. Катаракта – это Мгм. очень серьезное заболевание. Уйти с катаракты без как бы оперативного вмешательства, я бы сказала бы, да, и еще у тебя лишний вес, ну, ты, я как помню, сильно такого большого веса не Не, было, не было у меня. да, у тебя ушли вот суставные боли, Да. давление нормализовалось, Мгм. еще что, узлы ушли. Это же Мгм. вообще прекрасно же. Это вообще М. результат какой-то вообще необычный. Я бы ни за что не верила бы, если бы я сама не принимала бы вот эти чудо-капсулы, если бы ты мне до этого бепика рассказала вот про такие результаты, я бы ни за что не верила бы. И Ну, я ты сама еще не меня поверила.
Еще меня зацепило, когда ты помнишь, первый раз я тебе про тебя ролик снимала. Помнишь, ты сказала первый раз, это у тебя был дебют, единственный раз, наверное, когда до этого никогда не выступала, ни этого ты еще не хотела, но вышла, молодцом держалась и рассказала про свои заболевания. Я вот это очень помню, я всегда вот эти именно такие результаты храню, и поэтому выложила его на сторис, и на этот результат к тебе люди идут. Поэтому начинаю вот показывать результаты, в отличие от других, у меня эфиры немножко другое. Я никогда сильно не рассказываю про эти, да, что именно в них. Это все люди, раз заходят на прямые эфиры, они все образованные, могут они увидеть в интернете. Про них написано очень много этих информаций в интернете. Есть у нас портал Академии Успех вместе, там все обучают, рассказывают уже именно очень хорошие специалисты, как врач, посол мира Надежда Андреевна, например, рассказывает, да, этот кандидат медицинских наук Аилита Мустафаева рассказывает. Нам, конечно, не до этого, мы до них не дойдем. Пусть специалисты рассказывают. Да, поэтому я решила прямой эфир делать вот именно с результатами. У меня в основном результаты интересуют. Да, я сама пришла в этот портал, да, в этот бизнес, чтобы только получить результат здоровья. Я вот этого получила, и поэтому делюсь людьми, делюсь не только своими результатами, а результатами других партнеров с разных регионов. Сейчас, когда идет пандемия и карантин, да, насколько это будет, не знаю, вот сидеть в прямом эфире, вот делиться с результатами, своими результатами, еще твоими результатами и результатами других людей, это вообще, думаю, здорово. Вот поступил вопрос. Пишите свои вопросы, чтобы мы могли увидеть. Катаракта, глаукома, сколько времени проходит, если пить или акселер? У тебя, например, за сколько прошла? Ну, я до этого где-то, ну, может, в январе или когда ходила, у меня часто краснеют глаза и слезятся. Я хожу к врачу, ну, потому что думаю, катаракта и все такое. Пусть, думаю, следят за мной. И пришла, я говорю, вот у меня глаза слезятся, там это краснеют они. Ну, ничего страшного, что-то там попало, капаете в глаза. Я говорю, так у меня же это катаракта, давайте смотрите. Они до этого смотрели, ничего не... Я, говорю, ничего у вас там не увидела. Ну и давай опять меня смотреть, еще врача позвали. Посмотрели и сказали, нету никакой катаракты. Ну, такого заключения мне еще не давали. Но я вот хочу, после карантина, вот хочу сходить, я просто сдала все опять эти анализы и сказали, надо проверить. Я хотела взять эти медицинские документы, чтобы показывать. Да, чтобы людям показать, да. А глаукома у меня... Ага, глаукома у меня отошла, у меня глаукома была, вот, спрашивают, сколько времени проходит. Ну, это, конечно, долгое время, от 10 капсул или от 30 капсул, чтобы уйти от таких серьезных заболеваний. Нет чуда такого, да, выпила 10 капсул, и у тебя ничего нет. Конечно. Такого, конечно, нету. Я вот эту именно Илен я пью 2,5 года, но делаю немножко перерывы от силы 10 дней, да, 15 дней иногда бывает, когда вот именно капсулки наши задерживаются в дороге, вот тогда бывает иногда вот перерывы бывают. А вот капсулку акселер я подключила намного позже, чем LF8, потому что их вначале вообще не было. Когда подключили, я его заказала и начала пить через полгода, вот, чем вот этот лев. И вот впервые я почувствовала вот такое облегчение в своих руках и ногах, так как я очень долго была на гормонах. Посмотрите, какая я была до прихода этого
капсулы вообще. Посмотрите, фотография она моя вот 10 лет тому назад. Вот между этими фотографиями ровно 10 лет человек изменяется. Вот посмотрите, как можно измениться вот до такой степени. Я была на первой фотографии вот этом, на гормонах. 6-7 лет почти была на гормонах. Вот видите, вся отечная, вся эта. И я считала себя красавицей. И все равно свыклась, что у меня гормоны начинают мое тело ну, короче, безобразным делать, да. Ну, я свыклась, потому что не могла я без таблеток жить. Поэтому посмотрите. А сейчас вот посмотрите, вот такая я стала. Разница есть, разница очень большая. Я, когда вот начала вот почувствовать облегчение в своих вот этих руках, да, которые были скованные, они у меня уже сколько лет была скованность, я уже свыкла с этим, даже не обращала внимания, утром вставала, делала все равно зарядку, через боли, через слезы делала вот зарядку, и никакого сильного облегчения не было, я находилась на таблетках, каждое утро пила таблетку, днем пила, вечером пила, иногда бывало даже ночью пила. И еще я не спала ночами из-за боли, из-за переживаний. И ночью вставала несколько раз. И вот когда вот подключила вот эту, да, уникальное, я бы сказала, вот акселер, я стала спать нормально, как нормальный человек стала спать. И у меня вообще, думаю, у меня результат вообще очень хороший. Я себя, как Турышев Николай, считаю продуктом своего продукта. Вот, и я как начала вот эту пить, я в июне месяце, я начала его, когда начала где-то в марте, наверное, начала. И в июне месяце поехала в Москву, записалась к профессору по офтальмологии и была на приеме у него. И тогда профессор меня вообще обследовал на 7, даже на 9 аппаратах, выставил вердикт, что у меня глаукомы нет. И его первое удивление было, очень удивился, что глаукома ушла без операции. Почему я не сделала операцию здесь, в Якутске, да? Хотя у нас офтальмология, вот клиника у нас сейчас хорошая. Очень сильная, она считается в России, занимает 3-е место, по-моему, даже. Да, и он очень удивился и спрашивал, вы когда обследовались, спрашивал, сколько раз обследовались. Я, когда мне выставили глаукому, я 2 раза обследовалась в клинике в городе Якутске. И тогда меня недельку обследовали и поставили диагноз глаукома, а в операции они мне отказали, потому что глаукома типа открытый, обеих глаз, и у меня еще невозможно было оперировать из-за моих воспалений в суставах. Анализы были всегда плохие. СОИ достигал до 60, до 70, да, и постоянно у меня вот такие СОИ было. Даже врачи не удивлялись моему СОИ и говорили, что это так должно быть у человека с воспалительными процессами. Не удивляйтесь, что ж хотели, у вас диагноз-то такой медленно прогрессирующий, боль артрит всего сустава. Это же вообще кошмарные. И дважды отказали в операции, а этот профессор мне сказал, вам операция не полагается. Мои рекомендации вам только ходить 1 раз хотя бы в квартал к своему врачу, измерять свое глазное дно. И я тогда очень обрадовалась, и он спросил меня, что я капаю. Я сказала ему, что я перешла на клеточное питание, и он очень удивился, что за клеточное питание.
питания можешь показать? У меня тогда аксиллера коробки с тобой не было. Я показала вот этот лев, он прочитал, и он очень грамотный все-таки профессор. Он сказал мне, что это очень здорово. Продолжайте пить вот это питание. Когда профессор говорит, что продолжили пить это питание, это вообще что-то. И он мне объяснил. Я еще была вообще в смятении и говорю, может, наши врачи неправильно выставили диагноз. Нет, говорит, я же показала вот 2 обследования, которые прошла в городе. Он посмотрел, сказал, они, говорит, вас обследовали на этих же, на таких же аппаратах, которые я вас обследую. И поэтому, говорит, почему ушла глаукома? Глаукома ушла потому, что здесь в нашем клеточном питании очень много компонентов, которые укрепляют сосуды. Когда клетка питается нужными веществами, и клетки укрепляются, организм начинает работать в полную силу. Поэтому один за другим прощаешься со своими заболеваниями. А ты как думаешь, Галя? Галя, у тебя с интернетом немножко, да? Галя, что-то не видно. Видимо, у гостей с интернетом немножко так. И вот такие у меня вот результаты. У Галины вообще отличные результаты. Галина, Галина, что-то с интернетом, вот. с нашим. Да, видимо, у тебя с интернетом немножко крутится. Я говорю, рассказала, как рассказала, ты, может, не слышала, да? Опять с интернетом что-то у Галины. Ну, Галина сейчас, может, перезайдешь? Ну, пока у нее будет результат, я немножко вам расскажу вот о Хайдрет. Хайдрет – это самый последний продукт, которого изобрели наша компания в Японии, с острова Окинава. Она, видимо, вышла. Она вышла, я ее снова приглашу, и она у нас будет дальше рассказывать про свои уникальные, шокирующие результаты, я бы сказала. Вот это с острова Окинава, где люди проживают до 130 лет. Это очень удивительно, что люди в паре живут до 100 лет. Они юбилей справляют, 100-летний в паре. Это вообще что-то удивительное. У нас, вот как видите, так, она обратно перезашла. Мы сейчас ее обратно пригласим. Она пока в ожидании. И вот с Японии берем. А вот эта сыворотка, которую мы показали, это она швейцарского. Это вот, да, пришла обратно. Что-то интернет отключился. Видимо, но ничего страшного. Мы прямой эфир также продолжаем. Пока ты не была, я опять начала показывать эти. И у тебя вот... ты как думаешь, Галя, стоит вот эти капсулы нам пить? Ты... Ой, привет! Внук Галины. Привет. Смотрите, он... Да. Подрастающее поколение ждет вот бабушку. Это я, скажи, пью. Ага, вот. Я очень люблю. Вот любит он, говорит. Любишь, да. Хорошо пьется? Да, хорошо пьет. Он не слышит, я в наушниках. А, молодец. Хорошо, я его слышу. Ага. И очень хорошо, когда вот дети пьют, да, вот наш продукт, и у них работоспособность намного улучшается. Они начинают нормально разговаривать, нормально думать. Привет, Сарданка. И вообще, я бы сказала, наши продукты удивительные. Я, например, употребляю линейку из 5 продуктов. И нисколечко, ни секундочки не жалею, что у меня вот эти продукты есть. Ты тоже так же, да? Да, да. Тоже очень хорошо. Все наши любимые продукты. Вот они у меня все. Все. Вот. Еще вот. Ага. Очень хорош. И действительно, вот эта сыворотка, да, Rejuvenate, делает свои чудеса.
Нет Да, у да. Галины морщинки, нет у Доры морщинки. Это вообще здорово, да? Да. Но вот мы с Галей в одной команде, как бы, да, в Якутске нас лидеров много, ну, я бы сказала, не такие, конечно, лидеры, но единомышленников, команды Да. единомышленников, сказала, команда успеха вместе. Это вообще здорово. Я благодарю Всевышнюю, что познакомилась с тобой, и как бы если бы не этот Best Baby, я бы тебя вообще не знала бы, наверное. Я Вообще, тоже, в свою очередь, хотела тебя поблагодарить. Ты такая шустрая, смелая. Ты прямо нам показываешь свои эти... Ну, мне, например, это... Я, в общем, так спокойный человек, и это как-то боюсь, стесняюсь. И ты меня как бы на подвиг даже спасибо, сподвинула. благодарю Я тебя. вот я хотела спросить, вот в детстве ты какая была? Мне кажется, ты такая была шустрая всегда, такая Нет, боевая. я не сказала бы, что шустрой была. Ну, может быть, немножко хулиганкой была. Может быть, Ну вот я представляю, играла что ты была Играла всегда такая... с мальчишками, играла. Ну, в школе училась, средней училась. У меня и тройки иногда бывали, но зато у меня дочка отличница, с золотой медалью заканчивала. И она Молодец какая. удивляется, когда ты увидела на мою ведомость, у меня сохранились ведомость, где у меня красовались 2-3 тройки. Мама, как ты так училась, что ли? Вообще удивление. Но было такое, конечно, было. Но всему идет свое время. Люди учатся. Я, например, училась этому в интернете, получается. Я училась, глядя на на лидеров училась. К нам приезжают же лидеры, вот именно вот такие тренинги очень многое дают. Я состою в этой академии уже 2 года. И нисколько не жалею, что время теряю в этой академии. Академия чем хороша, да? Она, когда ты зарегистрируешься в академии, можно смотреть в архиве. Я ночью иногда не могу его Я смотреть, тоже потому не что могу. сильно поздно, поэтому я Да. всегда в архиве утром, как встаю, если я пропустила, утром в архиве смотрю. Мгм. Я Я тоже. в академии обучилась очень многому. Я Мгм. раньше не могла вот тыкать вот эти телефоны, я не могла вот писать, не могла, у меня сочинение никак не получалось. Я с русским языком была, не дружила. Я всегда у меня по-русски было как бы тройки были, много троек было. Но, видимо, вот видишь, академия учит всех нас. Ты же Вот, тоже в вот, академии. да. Вот вчерашняя Академия «Успех вместе» Андрей Артурович проводил. Вообще, да, как он рассказывает, как нас действительно с детства зомбируют, как нас, как мы действительно как стадо идем и говорим одно и то же. И вот действительно люди, вот сейчас мы вот вроде бы как проклюнулись, начали это новое что-то осваивать, мышление свое менять. И хотим предложить своим окружающим, а они-то еще зомбированы, действительно, они нас не слышат, они в своем понимании, они не хотят вот этого ничего менять. Они также хотят Вот. сидеть, смотреть новости и ничего не делать, лежать и стонать и всех обзывать, Вот ругать. поэтому надо выходить на прямые эфиры, поэтому надо писать посты. Если ты Да. дома будешь сидеть вот с этими прекрасными продуктами, получать результаты и никому не показывать, и никому не рассказывать, никто к нам не придет. Вот я уже Конечно, надо сколько... рассказывать. Так, я уже как начался карантин, я ни одного, наверное, дня не пропустила. Каждый день в эфире, и каждый день у меня кто-то подключается, кто-то просит продукты. У меня прибавляется, потребители прибавляется. И это, я думаю, здорово. Мы живем в такой век, да, что у нас все приготовлено. Нам не надо изобретать велосипед, Да. как говорит Шаура. Сидим дома, да, работа идет, да? Это действительно очень хороший портал, где мы берем уже все готовое. Да, Лидия,
она, Хамитова Лидия, употребляет продукцию, видите, клеточное питание, Илев, Акселер, с августа 2018 года у нее ЖКТ, давление, сердце не беспокоит, жить хочется. Это также мне тоже жить хочется, прямо кричать хочется, рекомендую, благодарю. Благодарю вас, Лидия, она вчера была тоже на этом же эфире, да, рада знакомству. Я каждому знакомству рада. Я стараюсь, когда мне пишут в директ, отвечать лично, отвечать, ну, стараюсь всем отвечать лично. А иногда бывает такое, негативы бывают, я их пропускаю. Вчера вот женщина мне сказала, что вы сидите все время и рассказываете, а у вас, еще сказал тот раз один, у вас одни вот бабушки, вы про бабушку только раз. Так было, по первости у нас... Надо им сказать, ну выходите к нам и будете да, молодыми. Первый эфир, правда, у меня было 70-летний, да, вот Людмила. было с этим, как ее, с Клавдией, потом 73-летней Людмилой Андреевной, но они прекрасные, по их Да. не скажешь, что им по 70 лет, правда же, да? Конечно, конечно. И вчера мне сказали, что вы сидите, живот свой не показываете, и поэтому вы кажетесь. Я вот вначале показывала, посмотрите, какая я есть. У меня лишняя. Да, у нас здорово, все хорошо выглядит, прекрасно. Но поэтому... изменилось. Все да? говорят, что очень изменилось. Очень изменилось. Я даже сама замечаю, посмотреть мою фотографию, которая, да, вот такая. Даже без никаких есть вот изменения. Поэтому я никого не обижаю, ни на кого не обижаюсь, просто веду просто вот такой образ жизни. Ихные, они говорят, это ихные мысли, а не наши же. Правильно? Конечно, на себя поэтому я даже не стараюсь людей даже уговаривать, я сама пришла за здоровьем, поэтому стараюсь эфиры на здоровье делать, поэтому я и тебя и второй раз пригласила, и это вообще... Я благодарю тебя. Ага. Был у меня эфир с женщиной с Улан-Удэ с почечной недостаточностью. Я ее вообще не знаю, вообще в глаза не видела. Вот с Казахстана Лидию тоже не видела, то это все нас сблизывает интернет. Я вот только с интернета с людьми вот разговариваю. А теперь, когда в Иркутске опять встретимся, да? Ага. Встретимся, когда в Иркутске, уже будет как родные, как будто уже знакомы давно, да? Да и так уже так. Интернет, кто занимается этим, единомышленники, такие дорогие стали, да. Я тоже, когда не ходила в академию, я никого же не знала. Возьми вот Николая Туршева, возьми Надежду Андрееву, возьми вот Мустафаеву, да, Айгуль. Они прямо так, это очень... Хорошо мне становится, когда я их даже вижу фотографии в интернете. Это здорово. Завтра Лидия выходит на эфир, приглашает. Обязательно приду. У нас только на эфир уже стали выходить многие. Есть единомышленники, которые в якутской команды, если ваше время не будет, как у них, да, я тогда обязательно приду. Если у моих будут эфиры, я стараюсь к ним и заходить, стараюсь. Поэтому, ну, я заскочу, Лидия, я заскочу, ага. И здорово, что у нас есть вот такой портал. Еще кто-то пишет, заходите, пожалуйста, сегодня ко мне на прямой эфир с 12 по Москве, да, 15 Алматы. Хорошо, буду рада выходить. Вот видите, когда вот выступаешь, тебя приглашают на эфиры. И буквально, когда вот стало вот именно у нас вот этот карантин, у меня не хватает времени. Это вообще здорово. У меня дочка... Никто не скучает, да? Да, сын якутский, они, наоборот, скучают по мне. Я их беру вот
не знаю, разрываюсь между эфиром, телефоном и детьми, как бы, да, я стараюсь звонить им, но уже не как раньше, я прямо часами их с ними болтала, да, ну, чему-то учила, чего-то у них спрашивала, а у меня сейчас времени не хватает, сразу перехожу на дело. Что-нибудь надо или как-то и быстро? Они удивляются, мама, чем ты занимаешься? Я их тоже приглашаю в прямой эфир, чтобы посмотреть. Тот раз заходили, и они удивляются, мама, ты на весь мир работаешь, оказывается, говорит. И они радуются, что я как бы иду со временем, шагая, правильно. да, шагая в ногу со временем. И это можете все вы. Если я смогла, молодежь вообще может, наверное. Но молодежь... Конечно. Но сильно не обращает внимания, что в интернете можно зарабатывать. Это действительно так. Я уже сколько сижу дома заперти, да, не заперти, а на карантине, типа, да, и удивляюсь, мне не надо париться, не надо бояться, что у меня денег не будет. Ну, я тут рассказываю людям, строя свою структуру, начинаю зарабатывать, 2-2 уже сделала, близко, на одной ногой в 3-3 иду, но до конца месяца думаю сделать хотя бы 4 на 4. Это не лишнее. Вот посмотрите, 400, 500 долларов, это сколько будет на вашей по курсу? Вот посмотрите, это здорово же. Да, 80 рублей доллар. Пенсионеру, когда вот получаешь доход, это дополнительный доход, это вообще прекрасно. Поэтому призываю вас всех в Академию Успех вместе, и вообще это будет здорово. Так, Галина, у тебя еще очень интересный результат по мужу был. Расскажи немножко, люди очень интересуются. Или не можешь? Ну, ясно, ну потом расскажешь, когда... Очень хороший результат, все мы знаем. Пьет, вот это пьет, это пьет. Настроение хорошее стало, да? Настроение хорошее. Тоже на карантине сидит? Да, постройнел. Ой, вообще здорово. А почему не хочешь показать нам его вот рядышком? Познакомимся, не хочешь? Ну, ладно, не хочет. Очень многие вот так делают. Почему вот так делают? Люди-то очень хорошие результаты получают и не показывают. Некоторые мне говорят, что сглазят. Вот это мое очень большое удивление на людей, да, которые говорят сглазят. Никто вас не сглазит, никто никого не... Я вообще... Мустафаева думала, что ее сглазят. Сглазит. Ну, был у меня, например, у меня, да, был такой результат у одной партнерши, но она занимает хороший пост, но не хочет высвечиваться, видимо, да, у нее очень хороший результат, я бы сказала. У нее была опухоль в обеих грудях, у нее была миома матки. И представь, она пьет и Элеф, и Акселер. Она даже с полного начала, а у нее ни давление, ничего не менялось. Поэтому она начала вот эти пить, да, и вот это подключила. И когда хайдрейт подключила, у нее немножко было как бы обострение в виде изжога. Ага, в виде изжоги было. Но прошло быстро. Вот у нее вот это всего вот этого нету сейчас. И она так рада, она так благодарна. Я тоже забыла. А? У меня я ж тоже забыла. У меня и миома рассосалась, и кисты рассосались, и еще мастопатия я с молодости на учете тоже теперь нету. Ой, вот видишь, я про это вообще забыла. Но вот видишь, сидишь, скрываешь, а не надо скрывать. Я как-то даже об этом и не думала. Ну вот, у тебя вот столько этих, прямо столько букет болезней один за другим уходит. Болезней было, потому что я очень больная была, как помнишь вообще.
Вот Это просто вообще кто... здорово же. Ну, здорово. Да. Почаще выходи в эфир, даже одна выходи, потом тебе люди подключатся, и это будет вообще здорово. Вот у этой Надо, женщины, ага. о которой я рассказываю, который занимает очень хороший пост, у нее все ушло. У нее сестра врач-узист. Она Мгм. удивилась, говорит, ага, очень удивилась. У нее уже, видимо, серьезно уже было, должны были оперировать типа опухоль обеих грудей. Это же вообще ужасно же. Это У вообще... меня был случай у двоюродной сестренки, она уже до операции доходила, приняла уже химиотерапию, но принимая вот эти без даже акселера, вот это только, да, у нее все отлично восстановилось, но хотя одну грудь удалили, но у нее организм восстановился почти сразу. И ей еще Здорово. хотели же инвалидность дать, а ей инвалидность не дали, все благополучно, и она вышла на работу. Это вообще Мгм. здорово же. И у этой женщины, которая вот с опухолем в обоих грудях, у нее ничего нету. Врач, УЗИ, сестра посмотрела и сказала, у тебя ничего нету. Это как удивительно сказала. И Мгм. ей она рекомендовала пить дальше, не останавливается, потому что врач сказал, да, клетки человека восстанавливаются в течение 3 лет. Тем более, если человек был на таблетках. Мне тоже Да. так же сказала Надежда Ивановна Андреева, посол мира, она сказала, что ж ты хотела, Дора, если ты 7 лет была на гормональных препаратах, ты хочешь, чтобы вот эти гормональные препараты, которые помаленьку разрушали твой организм, у тебя вот такая дыра стоит. Вот эта дыра пока вот так не закроется, да, это очень долгое время. Поэтому хочешь, выбирай сама, это питать свои клетки, закрывать вот такую огроменную дыру, это понадобится время. И действительно так. У меня же все болезни за раз не ушли же. Они Мгм. потихоньку закрываются. Я не Мгм. знаю, вот такая моя дыра. Наверное, Мгм. такая стала, наверное. Я чувствую себя очень хорошо. Слушай, да, Дора, а ты Надежду Ивановну спрашивала, как у нее, когда она себя почувствовала здоровой, через сколько времени? Она Она не очень долго рассказывала? тоже почувствовала, да, потому что она говорила, не верила же, даже Андрей Шаура все время в академии говорит, она в первую очередь даже выгоняла ее с зала. Она не хотела вообще слушаться, типа, да, она говорила, не может быть такой капсулка кого-то вылечила. Видели ее фотографию, которая она была Но вообще она изменилась, да, если конечно. вы не видели, даже у всех, наверное, клиентов, которые употребляют вот наши капсулки, есть это ее фотографии, у нее 3 узла щитовидки было же, у нее Мгм. огроменная такая дыра была, наверное, ну, еще дыра есть, наверное, потому что она говорит, не до конца, у нее 2 узла щитовидки полностью шло, 3-й узел уже стало маленьким, и поэтому она и продолжает пить, она говорит, я ни за что не остановлюсь, и она правильно говорит, она посол мира, она еще, когда начала еще свои другие препараты предлагала же, типа, что это ваше будет кому-то делать, хорошие, что ли, думала. Когда разговор шел до маркетинга, она тоже удивлялась, это лохотрон, какой там заработок, типа, она вот этот посол мира, который не верила в эту нашу чудо-капсулки, сейчас у нее потрясающий результат, и она, Потрясающе. Ага. вот сейчас покажу ее, наверное, у меня фотография есть, она миллионером стала, рублевым Да, миллионером, она зарабатывает, рассказывает свои вот отличные результаты, как у нее один за другим уходил говорит, этот не заболевание, верила, не верила, а да, уже 2 квартиры купила, 2 уже квартиры купили. миллионером Это стала. вообще
здорово. Вообще помолодела, конечно. Да. Она больше 20 килограммов потеряла же, да? Ну вот Я меня тоже не верю, интересует, но у сколько меня у нее было дети обострений. тоже не верили, да, вот, когда я начала пить, я через год уже нормально была, у меня ноги уже через год стали нормально, хорошо, у меня сын не верил, да, сын, когда начал пить, вот посмотрите, сын, я никому сильно не показываю, вот какой был, да, вот такой став. И у него прыщи ушли, у него лицо немножко вот, да, с округленного стало, вот немножко продолговатое, да, энергию почувствовал, стал нормально спать. И у него, видимо, тоже было нарушение обмена веществ, наверное. Все пришло к Наверное. гармонии. И стали верить. И когда мама ихняя, моих детей, да, вот я мама, стала ходить нормально, а то я сына все время просила что-то для меня сделать, принести мою сумку, или я даже порой, когда было обострение, не могла вот дамскую сумку поднять, да, вот не могла, действительно не могла, и это вообще чудо какого-то. Так, у кого есть знакомые с диагнозом опухоль головного мозга? Мы попробуем со временем выйти на женщину, она, по-моему, в Казахстане или где-то, да, была, с опухолью головного мозга, у нее отличные результаты. Вы следите за историей и за моим сторисом. Я попробую выйти на нее и приглашу на этот эфир. Мы У тогда... нее какой результат? У нее отлично, Рассосалась? да, Рассосалась? опухоль головного мозга была, и у нее вообще ушло, если вы читаете вот в Инстаграме, это очень хорошие результаты. Весь мир говорит об этом, весь YouTube заполнен этим. Наберите или 8, или клеточное питание опухоли головного мозга. У вас выйдет, вы даже можете связаться с этим человеком. Тот, кто получил именно такие результаты, я думаю, не откажется вам в ответе. Это вообще здорово. Очень много результатов. Нур-Султане говорит, да вот видите, как хорошо. В Нур-Султане есть Дараушан, ее зовут. Вот можно с ними вот связаться и спросить, или свяжитесь со своим наставником. Наставник вам найдет этот координаты, и вы свяжетесь, и вообще здорово. Но теперь мне иногда совершенно незнакомые люди пишут, да, приглашают на эфиры, и вообще я даже рада делиться с этими результатами. Вот видите, с Казахстана люди, совершенно незнакомые мне люди, меня приглашают в эфир. Это же вообще здорово. Ну, Вообще делитесь. отлично. Да, со своим результатом, чтобы делились, но не говорили, что вас сглазят. Никто вас не сглазит. Это вообще здорово, я думаю. Поэтому я даже не устаю Просто делиться. люди боятся чужого просто мнения. А не надо мнение это принимать на себя. Это его мнение, а не наше, правильно? Конечно, да, это выбор каждого. Да. Поэтому я даже просто рассказываю, никому не навязываю, просто рассказываю свои результаты, результаты партнеров, и поэтому люди идут и рассказывают дальше. Как сарафанное радио уже есть же у нас, да? Да, да, да. Радио раздается, и начинают тебя находить люди, и звонить начинают, да, и писать начинают. Все правильно, да, действительно правильно, это я бы сказала, да, сидишь вот на карантине, никуда не ходишь, и рассказываешь. Еще одно смешное, в директ мне один написал: вы только этим занимаетесь, да, или еще что-то? Приглашаю вас какую-то приглашала меня какую-то, типа, сетевую компанию, говорит, вы там лучше заработаете, а мне их заработки не нужны, мне самое главное здоровье же. Зачем мне людей обманывать, да? И это действительно, когда действительно, что было, вот это рассказывать, это что-то думаю. А как ты думаешь, Галя?
Галя, что-то у тебя с интернетом, звук пропал. Я тебя не слышу. Ага. Что-то Автобонус какой у нас прекрасный. прекрасно, да. А, Ага, уже звук почему-то у тебя исчезает. Ты... Так, а, она обратно не вышла. знаю. Угу. Нет, не вышла, она вот это поставила. Вот, все, нормально Мгм. видно стало. Ты, видимо, там Слышно, да? поменяла, ага, эту, поэтому у тебя звук уходил. Нормально, нормально. Ага, время у нас А сейчас хорошо проходит. слышно? Хорошо слышно. Время очень быстро проходит, когда вот сидишь именно в этом в эфире. Вчера даже я попрощаться не успела, она у меня время вообще быстро ушла. И обратно ну, не хотелось, потому что меня звали на другой эфир, поэтому не Мгм. хотела обратно загрузиться. Сейчас у нас время 11:52, уже мы почти час сидим. Я тебя очень благодарю, Я тебя тоже что благодарю. Всех благодарю, кто да, пришел. и почаще давай выходить на эти эфиры, потому что именно вот эти эфиры делают вообще прекрасные. И всем зрителям, которые у нас в этом эфире поучаствовали, огромное вам спасибо, что следите за нами. М. Этот эфир я хотела бы закончить, смотри, русским народным танцами. Посмотри. На теле с Иркутского, дедушка. Видно? Видно, видно. Ага. Дай вообще. Это было в Москве. Я когда в Москву ездила, был как раз дни Дальнего Востока, и там собрались вот все вот эти культурные работники отовсюду. И было выступление, и я как-то сняла вот на этот телефон, и я поэтому это тебе я дарю. И эфир у нас уже завершается. Сохраню, отправлю в Мгм. YouTube. Мгм. Здорово, Мгм. что мы в команде. Здорово. Приглашаем всех на прямые эфиры каждый Приглашаем день. всех Мгм. и к нам в Пока-пока. команду. Пока-пока. Мгм. Всем до свидания. Эфир был очень отличный. Напишите в комментариях на моей страничке. И можем тоже также выходить на эфиры. Приглашаю вас на мой эфир. И рада буду быть гостем. До свидания.